Так, наблюдаем внимательно. Наблюдаем, значит, что он делает. Он запихивает мышку вот в эту дырочку. Когда он запихивает, конечно, водичка собачек вот так расплескивается. А потом он будет ее вытаскивать. Так он себе придумывает интеллектуальные игры. Вот этот чудесный умненький котик. Сейчас мы будем наблюдать, как он вытаскивает мышку. Ну, молодец. Отлично. И дальше мы пошли. Вот такими мокрыми лапами. Такие молодцы паровозиком.